И что, дорогие товарищи, вот по дешевке взял вот такие советские колонки. Это, по-моему, Амфитон 25 АС. Были они весьма, ну и пока являются весьма в битом состоянии. Динамики слегка подбитые, низко, ну, пойду. Высокочастотников, то есть твиттеров, вообще не было. Как вы видите, вот тут такая вот даромаха. Это тут стоял родной высокочастотный динамик. Называется он 10 GI1. Вот он. Это, так сказать, изобретение советских времен. Ну, не знаю, но тут мембрана, которая очень часто вылетает, и они вылетели. Второй, кстати, вообще без мембраны был. И что я придумал? Подогнали мне вот такие твиттеры автомобильные фирмы Kicks. Говорят, вроде бы нормальная фирма. Что я сделал? Вырезал вот такую вот с ДСП штуку, прорезал дырку, динамик туда становится. Вот он, кстати, тут стал. Сейчас посмотрим. Стал. Сейчас открутим, глянем. Великая вещь электроотвертка. Вот так вот он встал. Сюда вот нормальненько. Играет вроде бы ничего себе, хотя звук не чистый такой, ну как, под современную музыку. Ну, воспроизводит нормально. Взял я их очень недорого. Кстати, кто знает, чем можно промазывать басовые динамики. Они тут слегка подушатаны. Обычно в нашей молодости мы их клеем ПВА. Ну, говорят, есть какие-то чудо-мастики. Дальше, вот тут я не знаю, кто продырявил, тут насадил на саморезы. Я это все дело зашпаклевал, чуть-чуть отшкурил. Завтра это дело повторю. Покрашу эти колонки черно-матовой краской. Грили тоже черной краской. Эти окантовочки под серебро или темно-серым. И будут более-менее нормальные колонки. Как сделаю, покажу. Ну, еще надо шильдик козырный поставить. Вот так вот. Ну вот, прошла где-то неделя, и я сотворил колхозный дизайн этих прекрасных колонок. Что я сделал? Поставил твиттеры Kicks, покрасил, вернее, сперва погрунтовал, покрасил, и получилось довольно-таки ничего. Кстати, твиттеры эти автомобильные звучат довольно-таки неплохо. Вот они вот там спрятались. И, кстати, поставил шильдики Prology Platinum. Ну, это пока так. Сейчас оно. Что-то оно не настраивается. Вот. Дизайн, конечно, слегка колхозен, как говорят, но звучит довольно-таки неплохо. Сейчас попробуем.
Записал несколько композиций из фонотеки Ютуба, чтобы не забанили. Играет довольно-таки неплохо. В будущем еще хочу сделать за место стойчик под колонками, там пластмассовые простые шипы, чтобы меньше отдавало в пол. В общем, такая колхозная, вернее, такой колхозный ремонт колонок получился. Ну, играют, да и ладно. Играют довольно-таки неплохо. Все эти штучки покрасил краской хром. Ну, какая получилась. Если надоест, можно перекрасить в любой другой цвет. Вот такая фигня, товарищи. До свидания.